Здравствуйте, дорогие друзья! Хочу с вами поговорить сегодня о том, как избавиться от храпа. Это неприятная привычка, которая доставляет много неудобств и тем, кто храпит, и тем, кто находится рядом. И хочу предложить вашему вниманию очень действенный способ, который мы опробовали уже на протяжении многих лет и получили множество положительных результатов. Я говорю о молитве. Если мы не можем достичь это какими-то человеческими методами, зачем утруждать себя напрасно, если можно обратиться к Богу, который создал нас, и Он поможет нам исправить какие-то наши недостатки. Итак, если вы действительно хотите освободиться от храпа, просто положите себе руку на голову, я за вас помолюсь. Я молюсь во имя Иисуса Христа, потому что я верю, что Он живой, Он воскрес из мертвых, Он слышит мою молитву, и Он совершает сегодня чудеса. Во имя Иисуса я беру власть над этим недостатком храпа, и я повелеваю, пусть этот симптом уходит, пусть уходят все причины, которые вызывают проявление храпа. Во имя Иисуса пусть восстанавливаются дыхательные пути, центральная нервная система пусть исцеляется, и пусть приходит полная совершенная свобода от храпа, пусть будет нормальный, хороший, здоровый сон. Аминь. Друзья, еще одно предложение. Если вы знаете людей, которые нуждаются в исцелении или чуде, может быть освобождение от того же храпа, или бессонницы, или депрессии, или алкоголизма, мы высылаем вот такие небольшие платочки, над которыми мы молимся. Это соответствует Писанию, так делали апостолы, и мы сегодня тоже так делаем, и люди свидетельствуют о том, что происходят чудеса. Мы высылаем такой платочек бесплатно, просто сообщите нам по электронной почте свой адрес, и мы вышлем вам такой платочек. Платочек достаточно, один платочек положить в подушку больному человеку. И что-то начнет происходить, что-то хорошее. Бог начнет совершать чудо в вашей жизни. Пусть Бог вас благословит. Читайте Библию, вы там найдете путь к вечной жизни, вы найдете путь к нашему Небесному Отцу и сможете восстановить отношения с Ним. Он прощает все грехи, исцеляет все болезни и дает вечную жизнь. Пусть Бог вас благословит.